Місто жовті води вівторок, 31 травня. Рівень безробіття в місті зростає. Підприємства закриваються, а разом з ними зникають робочі місця. Вирішити проблему могли б інвестори, побудувавши в місті нові підприємства та заводи. Але через те, що місто має статус екологічно забрудненого, інвестори до нас не поспішають. Далі коментар міського голови Володимира Абрамова. Інвестори заходять. обычно предварительно определив сначала регион, область, район, город. Прежде чем такое решение, кто не понимает, принимает инвестор, проводятся многочасовые, многодневные консультации. Мотивация, почему они в этот город или иной заходят, вы должны понимать, не так проста для понимания мотивация инвестора, почему он заходит, просто так затянуть в город, как, знаете, вот тянуть за рукав, такого не бывает. Инвестор заходит туда, где ему выгодно работать, вы должны понимать. То есть просто так зайти в желтые воды, если мы этот город в 90-х годах приняли статус экологически зараженного, есть проблема. Вот тогда бы мы совершили, я считаю, ошибку. Мы считали, нам выгоднее получить с бюджета деньги, чем получить инвестора. Вот теперь мы сейчас пожинаем эти плоды. Первые вопросы, которые задают мне, чтобы вы знали, а у вас город как там с радиацией? Ну как говорю, программа радиационная, а, все понятно. Все понятно. То есть просто так зайти в город, еще раз говорю, без мотивации какой-либо там, а тут, а чем мы лучше Польши? А чем мы лучше других городов? Ваше конкурентное преимущество. Практически никакого. Вот сегодня в город собирается зайти инвестор и построить здесь в ближайшей перспективе завод. Но этот инвестор заходит сюда только потому, что он здесь родился, у него здесь остались папа-мама, и потому что ему нравится этот городской голова. Ну так просто, он со стороны смотрит, и как он говорит, мне просто интересно, чем это все закончится у тебя. А другие инвесторы сюда не зайдут, то есть у нас уже живоха заходил. Юрс теж заходив. І ще раз ви повинні розуміти, затянуть, затянуть так не виходить. Наше конкурентне преимущество в чому? У нас є інтелектуальні мозги, у нас є свободне поміщення з инфраструктурой отличной. Отже, на думку міської влади важливо правильно презентувати наше місто навколишньому світу. До недавнього времени робот по составленню. Инвестиционного паспорта города никто вообще не делал. Вообще никто не делал. Что такое инвестиционный паспорт города? Заходишь в интернет, город желтые воды, свободные земельные участки с космоса. Фотография есть. На месте, фотография, что там находится. Ясно. Характеристика почвы. Что? Деревья, что, коммуникация под... Интересно. Чтоб человек, находясь в Германии, в Америке, мог зайти в интернет и увидеть в конкретном городе конкретный участок с расположенными на нем зданиями, сооружениями и со всеми коммуникациями. Вот так происходит интерес привлечения инвестора. А просто вот желтые воды, город казацкой славы. Я какой казацкий? Причем чем казацкая слава? Что тут битва что ли была? О чем вы говорите? Курганы, да, тут есть, скифские курганы, да. Это не казацкие курганы, это скифские курганы. Тож, ще раз, жителі в тому числі повинні розуміти, що це не так просто ділиться. До тих пор, поки немає інвестиційного паспорта, це практика міжнародна. Взагалі, о чому говорити? Покажіть, що у вас в місті є. Нічого немає. Ну, так о чому це даними говорять? Три з половиною мільйони гривень завинила жовтоводськ тепломережа перед Дніпропетровськ газом. Як збираються гасити борги та чи встигнуть до початку опалювального сезону? Адже газу нам без попередньої проплати вже ніхто не дасть. Отже, відповідає керівник тепломережі. У нас есть и теоретическая, и практическая возможность выполнить погашение задолженности, но при этом есть ряд, ряд путей, начиная от кредитного, который я, в общем-то, к нему не очень склоняюсь, потому что ну, за кредит надо рассчитываться под проценты, как говорится, и еще надо найти банк, который под дебиторку даст кредит. Это и заканчивание вторым вариантом это возможность привлечения бюджетных средств бюджетных, которые на сегодняшний день пока нету. В бюджете заложено только 2,5 миллиона по э, теплу, то есть по потреблению тепла э, за, в следующем окопительном сезоне. 2,5. Поэтому в данном случае, если общими усилиями мы найдем хотя бы 7 миллионов и сделаем передвижку, то, что разрешено соответствующими нормативными документами, мы закрываем те обязательства, которые есть. Средства, и субсидии. То есть вопрос Прошлые долги за каденцию предыдущего руководителя, я правильно понимаю? Погасили вы долги, Вам выкрутили руки, мы погасили эти долги, из за этого нам потом отключили город от газа, потому что мы погашали долги на газу, а не заплатили Днепрогазу из-за этого. Жовтовицкий водоканал мая за первый квартал сбытки больше одного миллиона гривень

До этого процент оплат за потребленные услуги подоснажения и благотвориния составлял не менее 100%. На сегодняшний день на большинстве на пятое процент оплаты около 80%. И я смотрю... На заклик керівника водоканалу до роботодавців спонукати своїх працівників до сплати комунальних боргів, міський голова Володимир Абрамов відповів наступне: Євген Точ, значить, я ще раз повторяю, діяння зв'язане з руководдяководілем предприятия, яке злопотрібляє служебним. Я цитирую, уголовне производство, зловживає службовим становищем, діючи в супереч інтересам служби, оскільки це не передбачено його посадової інструкції. Здійснює тиск на своїх працівників щодо сплати ним комунальних послуг, є протиправними. Діяльність пов'язана з стягненням заборгованості за надані послуги, полягає на, покладається на керівника відповідного підприємства або установи, або організації, яка надає відповідні послуги. Саме підприємство або приватний підприємець, який надає послуги. Здесь дії, які визначені законом щодо стягнення будь-якої заборгованості будь-якого боржника, в тому числі в судовому порядку. На під'їзди можна вывести перечень квартир, які мають задолженность. Таким образом, воздействие моральне, як так, в ОСББ Вулуцке боролись з одним єдинственним должником на весь 100-квартирний дом по платі за ОСББ взносом ОСББ. Вони прийшли к нему в гості і сиділи в нього до тих пор в гостях, поки він не заплатив взнос. Тем часом в планах водоканалу сделать тариф на воду еще выше. Я увидел в газете «Желтоводские вести» сообщение о том, что ваше предприятие собирается повысить тарифы. Это связано с тем, что вы якобы теперь будете ремонтировать счетчики, которые ремонтируются у нас за примерно 42 гривны 50 копеек без НДС в КПО на 2016 год. Относительно тарифов вообще, по состоянию на апрель месяц 2016 года, то из всех предприятий, которые здесь указаны, ну, желтоводские тарифы одни из самых высоких, это действительно. Одни из самых высоких. Ну, можно сравнить Белгород-Днепровский, тут тарифы, да, тоже приличные. Ну, и тут еще отдельные города. А так тариф, мало того, еще меня что удивляет, удивляет то, что я никогда не обращал внимания, что у других городах тарифы на водопоставку, на водоснабжение и водоотведение, они отличаются, как правило, ну, на приличные суммы. И это а -а -а. логично, потому что работы, связанные с водоснабжением и с водоотведением, они отличаются по составу своему. И очевидно, что затраты будут разные, а раз так и тарифы разные. У нас эти цифры, они, как один человек сказал, они практически имеют зеркальное отражение. Это, наверное, неправильно. Есть какие-то здесь вопросы. Мало того, насколько я правильно понял, то, что мне показал специалист, то вы затраты, связанные с ремонтом счетчика, в том числе отнесли на тариф по водоотведению. Это непонятно людям, потому что счетчик же не стоит на, в канализации, счетчик стоит на водоснабжении. И плюс по долям в затратах. То есть из данных, которые имеются официально ваши, так вот доля за реагенты в составляющей тарифа, вы можете потом опровергнуть, на сегодня, на этот год составляет примерно 3,4%. Поэтому рост цен на тариф даже на 50%, даже в два раза, но ну, не приводит к существенному увеличению тарифу. Самая большая составляющая в тарифе – это заработная плата прочего персонала с начислениями. Потому что прямая заработная плата – это тех людей, которые непосредственно заняты водоснабжением, водоотведением, составляет примерно 21-22%. А вот заработная плата остального персонала 37%. Если вы служите эти две цифры, вы получите цифру под 60%. Как один человек сказал, это у нас высокоинтеллектуальный труд, связанный с поставкой воды и с водоотведением. Это чуть ли не как в научно-исследовательских институтах. У нас самая большая составляющая – это составляющая зарплаты. Наверное, что-то здесь неправильно, потому что материалы и запчасти составляют всего лишь полтора процента. Реагенты, еще раз, 3-4% электроэнергия, 18,8%. То есть не самая большая составляющая. 1.16 года законодательно определено, что предприятия, которые предоставляют услуги по обязаны проводить поверхность, которая является собственностью физических физических Значит, физических с физических физических комиссия опубликовала 6 постановления порядка формирования тарифов на послуги с централизованного постачания так называемой холодной и водой. Согласно этого порядка, предприятие осуществило расчеты стоимости выполнения этих работ и, естественно, предоставило Национальную комиссию по расчетам на 5,77 СНДС, 1950 всего. На сегодняшний день добавляется 1,90 копеек и составляет 21 гривна 40 копеек. Вы должны понимать, что есть закон экономический, с ростом цены, реализация падает. Правильно? Конечно. Это Конечно. закон экономики. Я вам дать информацию, меня... Проблема безпритульних тварин в місті нарешті нібито почала вирішуватися. З бюджету виділені кошти на відлов та стерилізацію собак, але займатися цим тепер ніхто не бажає. Депутати прийняли змінення в програму. Заплановані деньги: 35 тисяч на відлов собак, 20 тисяч на стерилізацію этих животних. Дважды проводилась процедура прозора, дважды она не состоялась, потому что никто не удосужился принять участие и показать желание заработать 35 по тысяч отлову, по, отлову, да, по отлову бездомных животных. После этого была приглашена фирма, которая отловила животные с использованием шприцов, жидкостью. Часть, из которой попала в рот, <laughs> ну, он неудачник. Нашему сотруднику и в глаза. Он думал, что он умрет. Он понял, что это не отрава, потому что он не умер. Он еще жив. Хоть вчера родился и в собственной силе идет, простудится то... Еще... Особ... Это... то есть эта жидкость была для усыпления животных. Тем не менее, ж... любители животных, защитники животных, подняли шум пришли ко мне на прием, и мы с ними договорились до следующего. Первое. Стерилизацией этих бездомных животных, которых будут отлавливать, сейчас скажу, кто будет отлавливать, будет заниматься у нас... То, чем занимался Андрей Михайлович Слабко. Пока он сейчас отсутствует, он поехал, если я правильно понял, туда, куда он периодически ездит для, как патриот нашей страны. Он это будет делать, и он заключит с нами договор на эту цифру. Потому что он эту работу делал бесплатно. Мы готовы ему 20 тысяч эти перечислять, заключить договор. Без прозора, потому что уже прозора никто не хочет. Мало того, они, эта организация, оказывает именно эти услуги по своим функциональным назначениям. Они специалисты, потому что вы же понимаете, стерилизация животных, цель стерилизация кнурив в домашних условиях. Понимаете, совсем разные вещи. Ну, я этим занимал, я знаю, что такое стерилизация кнури, потому что я это делал. Собак стерилизовать я не буду, извините. По поводу отлову, по поводу отлова собак. Сейчас ведутся переговоры, если я правильно понял. Значит, да, по отлову собак. Мы готовы. Они должны сделать одну вещь. Зарегистрироваться как субъект хозяйственного СПД. И в там в видах деятельности в карточке написать, вид деятельности, отлов животных. Это не требуется лицензия. Ничего здесь не требуется. Единственное требуется, чтобы человек был адекватный, чтобы он их не душил в зубах, а отлавливал. И доставлял слабку. Все, больше ничего. И мы за это по актам выполненных работ совместно с слабком будем оплачивать вам деньги по факту выполненных работ. Спасибо вам за эту работу. Надо будет еще деньги. Мы будем выделять еще вам деньги. Тому що я розумію, що 35 тисяч вистачить там для какого-то количества собак. Мало того, процедура отлова собак теж не так проста. Тож, тобто, то можна відлавти, але на деле собак отлавливает, як правило, спеціальними приспособами, механічним способом, якщо правильно розумію. Міські стаціонари все також переповнені. Найпоширеніші діагнози інфаркти та інсульти. Не обійшлося на минулому тижні і без травм. Сохраняется сердечно-сосудистая патология. У нас на 20 койках в неврологии лежит 10 инсультов. Сохраняются тоже погодные условия на инфаркты. Один мужчина поступал в тяжелейшем состоянии, дал клиническую смерть в приемном отделении. Но спасибо реанимации, сработали, как я буду выступать, за 3 минуты. Вот, оказали помощь и находится сейчас, в удов... ну, нельзя сказать, удовлетворительном, но в состоянии средней тяжести в реанимации. Но второй мужчина, к сожалению, сожалению, три дня сидел дома, все ждал, что, может быть, станет лучше, поступил в очень крайне тяжелом состоянии, но тут не смогли помочь и доктора. Находился 4 часа в реанимации, к сожалению, погиб. У нас ночью поступил тяжелый больной, парень 34 года, на Дворцовом переулке здесь или улице травма была, упал со скутера, к сожалению, не знаем факты, какие были, то ли в яму въехал, то ли куда-то, в общем-то, скорая доставила, в тяжелому состоянні перелом лобної долі і плюс свода черепа в спільномозгової жидкості є кров зараз час заказували ночі санвіацію але вони не приїхали зараз вирішаємо простіше з прибиттям санавіації тому що він нуждається в ліченні в нейрохірургії жовтоводці труяться грибами які збирають в районі дитячого парку кілька випадків отруєння та кишкових інфекцій зафіксовано на минулому тижні На щастя, медики врятували і життя, і здоров'я нерадивих пацієнтів.